Отдыхает боксер из города Киева Чухалин Роман. Учета боев не ведет, занимается под руководством Перегрякова Романа Александровича. Отдыхает боксер из города Киева, спортивная школа номер 1, Долготов Ян. Занимается боксом 2 года, провел 6 боев, 4 одержал победу. Занимается под руководством тренера Кузьменко Руслана Олеговича.
единогласном решении судей победу одержал боксер красного угла Сухарев